руководства компании. Меня зовут Курцыкидзе Надежда, мне 65 лет. В компании EPL я всего сегодня 8 дней, 9-й пошел. Поэтому рассказывать очень долго и говорить еще о продукте я не могу. Но я скажу о своих результатах лично себя и своего мужа. Начну с него. Нина Владимировна, когда посоветовала приобрести всего только 2 продукта, потому что у него букет заболеваний сердечно-сосудистой системы, атеросклероз сосудов, атеросклероз головного мозга, инсульт, инфаркт, все 5 шунтов перешел и конечная стадия сердечной недостаточности. В июне месяце нас выписали и отправили умирать. Не в обиду этого сказано о врачах. Вызывали постоянно уже скорые, и ночью я в 2 часа вызывала, вместе с ним не спала, потому что он задыхался. Я говорю с трепетом, со слезами, потому что это было все так, и здесь мои партнеры, они это знают. И что получилось? Принесла я эти 2 продукта, а это всего-навсего энергия, ШТ, и это релакс. И что вы думаете? Он начал принимать вот это сказочные дрожжи. Ну, первый день, конечно, мы ничего не заметили. Второй день он как-то, слышим, поменьше стал задыхаться, днем особенно. И ночью задыхался, он сидел уже сидя, не спал. Это было все, угнетение человека. И вдруг на 3-ю ночь он вообще ни разу не кашлянул, ни разу не встал, не сидел, он спал всю ночь. Просыпался, садился, но ложился, не было удушья. Я проспала тоже с ним. Вот уже сегодня мы опять, сколько, 7 ночей получилось, получился прилив энергии, и вчера он просто сам говорит, что это за чудо? Это ведь работает. Понимаешь, нет? Я говорю, да, конечно, работает. Ты же уже спишь, ты же, смотри, у тебя нет кашля. И сегодня он опять уже в таком бодром настроении встает так же, как и раньше, 6:30, идет уже гулять с собакой. А мы уже все, узнали, что делать. Это вот о супруге. О себе. Я очень благодарна своему наставнику, который мне ничего не говорила о компании EPL, а она просто сказала: Надежда Степановна, я знаю, что вам нужно идти на операцию коленного сустава. С артрозом в сентябре месяце встать на учет. Последний шанс у вас есть провериться, принять решение. Если поможет, то иду от операции. Я точно так же приобрела продукт. И Grow, Stop, еще там норма и аллергия. Да, 4 продукта. И начала также употреблять. Что-то пью, просасываю 1, 2, 3, 4. Иди, куда иди-то, не могу идти. Но вы знаете, через 3 дня у меня получился прилив энергии. Я бодра, я чувствую еще боль в колене, но я хожу. Я не могу согнуть, но я иду. Я также просыпаюсь утром, легла в 12 часу, 5:30 я уже здорова. Что же это за чудо? И вот за эти 8 дней я успела полюбить настолько эту компанию, хотя я принимала до этого продукты 3 года, 2-го поколения, БАДы, тоже натуральные. Они помогали, кратковременно, они доходили до моих болячек. А вот это мое. Это мое, и я знаю, что я уйду от операции. Я знаю точно, что мой муж будет на ногах и вместе со мной в этом бизнесе. Если понравилось это видео, ставим лайки, делимся в соцсетях, подписываемся и не забываем поставить колокольчик для того, чтобы не пропустить новых видеороликов.